Ну, да, смотрим, хорошо. ну вот, вот, где флаг у нас стоит, вот через него туда, в ту сторону, там Красный Лиман. То есть вверх вдоль вот этой вот посадочки, там метров 800 до километра находится их опорный пункт, первый, то есть их то есть КПП, грубо говоря, там самое первое, главное. Ну и туда все в желобок тоже уходит, это все уже их сторона получается. Ну это как бы наша сторона, но мы когда-нибудь, я думаю, ее вернем, все будет в порядке. Дежурим постоянно, то есть, как бы, э, конкретного противника столкновения у нас не было, то есть, ну... По-любому какая-то разведка в любом случае лазит, так же, как и наши лазят. Ну, чтобы конкретно я видел, что вот он стоит на том берегу или переправляется, я такого не видел. Ну, они что же тоже люди, тоже ну, жизни свои берегут. Ну, а так, в милости просим, мы всегда ждем, пожалуйста, пускай лезут, будем встречать с распятыми объятиями. Ну, с нашей стороны поддерживается режим тишины. Вот буквально, если так вот быть честным, откровенным, то за 15 минут до вашего приезда вот тут есть сокольники, то есть по ним только что работала и Беха, и с той стороны, и ЗУШка работала, и прилеты миномета были, то есть с калибра 80-120 мм. То есть только буквально минут 15 мы услышали, что вы приезжаете, все, тишина, ничего, ну, как бы, и как будто ничего и не было. Мы все сидим, ждем, ждем команды, мы не стреляем, то есть как бы, режим тишины есть режим тишины. В армию... Ну, 14 год все началось. Э, Майдан. Пошел, поехала, Подписал контракт с 93-й бригадой. Был во втором, в первом батальоне. Потом перевелся сюда. Воюем потихонечку, служим. Ну, будем до конца, потому что надо забирать. Это все-таки наша какая-то. Это одна территория. А, дома? А то вот приехал, если честно, пару дней назад. Да, был, 10 дней отдыхал, родных увидел. Спасибо нашим командирам за понимание. Ну, конечно, страшно. Дурак то человек не страшно. Всем страшно. И тот, кто воюет и месяц, и тот, кто воюет два года, и, ну, неважно. Те, кто люди были и в Афганистане, ну, то есть это все равно сказывается. но как бы стресс, он, нервы ж не канаты. Как по биологии восьмом классе нервные клетки не восстанавливаются. Поэтому страшно, ну, ничего, держимся, ну, то есть моральный боевой дух поддерживаем, все хорошо, как бы... Ничего, не прорвутся, будем стоять тут до последнего. То есть не, не видать им ничего. Здесь он как надзорный пункт получается для того, чтобы В смотришь за мостом. Было более-менее. Но потом все потихонечку. Все равно каждый год ремонтировать надо. В живем, каждый есть для отдыха смены, есть кровати. Есть одеяло, есть спальники, если у кого. Это отдыхающая смена. Сутки дежурим, сутки отдыхаем. Вот кому интересно все в стране, что происходит.